Неаполь. Мы подъезжаем к Неаполю. Погода бушует. А утром снова солнце, голубые волны и белые кораблики. Неаполь – город и порт в южной Италии. Набережная. В Неаполь приезжает много туристов. Крепость разместился в университет. Мы живем в высотной гостинице. Оттуда открывается панорама города. Вокруг Неаполя много интересных городков и островов. Остров Капри с яркой гаванью. не русалок кричат к облакам. Погода позволила нам поехать в голубой грот. В Грот могут заплывать только маленькие лодочки. Мы в голубом гроте. А вот и Саренто. Отвесные, очень декоративные берега. Набережная Соренто. Строение столь же живописное, как скалы. Дома стремятся все выше. Невольно вспоминается песни. Вернись, Соренто. Прояно. Позитано. Сколько из солнечных городов. А Неаполь находится у подножья действующего вулкана Везувия при извержении вулкана в 79 году новой эры погибло два античных города. Геркуланум сожжен лавой, Помпеи засыпан пеплом. Раскопки Помпеи начаты в 1748 году. Помпея. Вход в город и остатки стены. Дома у входа в город. Штукатурка внутри здания сохранила окраску. В городе был форум, огромная площадь, центр политической жизни и торговли. Форм также парадный архитектурный ансамбль. Форм окружала нарядная колоннада. Часть колоннады двуярус. Ну, Ирускара моя, друг мой от него, мое одиночество, не разодев себя от меня. Дух мой от него, мое одиночество, не разодев от меня. Дороги мастили булыжником, Сохранилась колея На проезжей части улицы Видны высокие камни Вроде с тротуаром. Эти камни служили для перехода улицы. Высокие камни спасения от нечестот. В воду бросаются чашки, проборные вниз, русавки летят, кабала. Сердце мое навсегда непокорно вперед продвигается тот чин бригад. Видна кладка стен жилого дома. Два ряда кирпичей чередуется с камнями. Украшение фасада дома. Помещение из нескольких комнат. Печурка с опорой для плиты. святом постоянстве Следит, как невидимый праздным глазам Белый кораблик из давнего странствия К дому скользит по лазурным стезям Вода поступала по керамическому водопроводу. Элементы керамического водопровода замурованы в стенку. Жернова для обмолота зерна. Дорожный знак Стоп. Попробуй нарушить. Печь для выпечки хлеба. Термы. Общественные бани. В банях оборудованы залы для спорта собраний ниши для мытья. Один день в неделю для рабов выделялся. Расторгнуты, сняты, прещения прямые. Дорога к театру. утелся, вздыхая, прибой. Помнишь ли ты о моем возвращении? Большой театр Моногомедов что я рядом с тобой. Помнишь ли ты о моем возвращении? Знаешь ли ты, что я рядом с тобой? В странных широтах за грозным экватором Одинокий, взывая Вечное солнце горит над да, да, вечное небо да, Сейчас мы увидим, да, Помпеи, страшный час, На месте праха, засыпанных образовались пустоты, которые при раскопках были заполнены гипсом. Проявились люди и животные тоже. Обратите внимание, видны складки одежды, она не успела сгореть. Этот человек пытался защитить лицо. А этого катастрофа застала, по-видимому, в бане. Дядюшка жарил мясо на рыночной площади. Сохранились шампуры. А до катастрофы жили весело. В Помпеи, как и во всех портовых городах, был публичный дом, лупанарий за углом притаился вход в скромное заведение. По указателю на мостовой легко можно было найти это заведение. Лупанали от слова лупа, волк, проститутки завывали по волчьи и завлекая в темноте клиентов морячков. Сохранилось своеобразная статуэтка. Картины не всегда скромные. Ложи в лапанарии. Массажный Увы, перина не сохранилась. На стенах лопанарии фрески с изображением любовных сцен. Яркость красок не померкла за две тысячи лет был большой город с улицами, площадями, тупиками. Многоэтажные дома, интерьер храма. До свидания, Помпея! Мы возвращаемся в Неаполь. Мы возвращаемся в Неаполь где вечно горит солнце, а небо смеется волнам. В Италии много красивых городов. Рим – столица мира. Венеция – королева Адриатики, изящество и очарование. Флоренция – посвящена богине цветов Флоре. Милан – царство готики, Виза с падрищей башней. Сан джиминьяно Верона. Город Ромео и Джульетты. Сиена. Жизнь продолжается. Составитель Марьяхина Изабелла. Фотографии Изабелы. Использовались также фото Якова Марьяхина. Музыка. Песня Сергея Калугина «Возвращение в Неаполь». Исполняет ансамбль «Оргия праведников». Вдохновитель Володя Шейнин. Мои неизменные учителя Лина и Вера Рабиновичи.